сегодня вы видели целый комплекс оборудования, который, в общем-то, включает в себя и подготовку трубы перед сваркой, и оснастку для сборки трубы, и для сварки трубы, и источники питания для этой сварки. Ну, в частности, это новые наши разработки. Подготовки кромок мы выпускаем достаточно давно. Просто в прошлом году провели серьезную модернизацию, повысили скорость работы, качество обрабатываемых поверхностей и удобство эксплуатации. центраторы ЦВРС-142, самоходный центратор под трубу 1420 мм, позволяет центрировать трубы с толщинами стенки от 15 до 36 мм, является самоходным и совмещает в себе плюсы гидравлических и пневматических центраторов. Он быстро перемещается в трубе со скоростью метров в секунду, быстро производится его зарядка для дальнейшего перемещения. И вместе с тем усилие разжима жимков у него составляет 300 тонн на каждый ряд жимков. Изначально разработан для применения в полевых условиях э, на э, достаточно широкий температурный диапазон, так как наша техника работает э, в разных климатических зонах. Э, в частности, центратор ЦВР-142 рассчитан на работу от минус 40 градусов до плюс 50 под открытым небом, полностью в полевых условиях. Сварка производится на подкладном кольце, монтированном центратор. И сварка производится методом эстети. То есть это управляемая дуга, которая позволяет положить шов достаточно тонко, равномерно. И процесс очень стабильный. После корня шва у нас идет от 3 до 5 проходов заполняющего шва. Дальше производится так называемый облицовочный шов. То есть это шов, который подводит черту, делает шов товарный после этого может быть использован в дальнейшем технологический процесс достаточно сложный и он требует э, решения целого ряда вопросов. Во-первых, это сварка шва. Это самая трудная и самая ответственная позиция в данном объекте. Потому что мы варим вслепую, мы не видим обратную сторону. И таким образом, мы, в принципе, не можем контролировать, что происходит в закрытой зоне. Поэтому требования к точности сборки, к точности подачи инструмента чрезвычайно высокие. В этом проекте использовался опыт целого ряда коллективов. То есть в первую очередь это базовое предприятие завод Кэмс, имеющий большой опыт изготовления трубосварочного оборудования. Дальше непосредственно разрабатывался процесс компании, которая называется «Внедрение инженерных сварочных процессов». Компания создана на базе Всесоюзного института сварочного производства ВИСП. Коллектив в свое время специализировался на автоматизации сварочных процессов. Он имел очень много внедрений, и коллектив, который сегодня работает в ВИСПе, в общем-то, он происходит из этого института. Основные технические характеристики этого коллектива сформировались вот в тот период. В первую очередь меня поразило то, что представлено широкий спектр ну, оборудования, начиная от станков подготовки кромок, э, центраторов, и непосредственно акцент был сделан на сварке, их стык сварка. Принципиальное решение с руководством было принято о научно техническом сотрудничестве. Мы готовы это оборудование испытать в полевых условиях, условиях Крайнего Севера, э, в отрицательных э, температурах мы сейчас проверяем несколько методов сварки корня шва. Они нам представляются очень перспективными. До завершения определенных работ мы их пока не раскрываем, но я думаю, что где-то приблизительно к концу лета они уже могут быть предъявлены публике, и после этого мы будем рекомендовать применить для данной технологии и рассчитываем, что она обеспечит нас конкурентоспособность не только с точки зрения цены, но и с точки зрения технических решений. Не догонять, а немножко все-таки работать на опережение.